Итак, что сегодня будет происходить здесь с Бабушка? Я хочу объявить о том, что э, сегодня начинается проект «Пламя Феникса», проект, который придумал, организовал, будет вести известный всем вам поэт Паша Гродский. Аплодисменты. Друзья, хочу сказать, что э, Пламя Феникса – это один из проектов, который реализовывает Украинский выбор. На самом деле Украинский выбор – это такая вот открытая площадка, куда можно прийти со своими идеями, со своими предложениями и реализовать практически все, что, ну, укладывается в рамки здравого смысла. Поэтому приглашаем, если есть инициатива, пожалуйста, обращайтесь. Мы всегда рады. Слово передаю Пашу Бровскому, автор Пламени Феникса. Фестиваль, который будет проходить достаточно долго, достаточно много будет призов. Ну, Друзья, всем удачи. Ну, хочу со всеми поздороваться, с кем еще не поздоровался. Но, по-моему, со всеми поздоровался. И хотел бы сказать спасибо то есть, нашему как бы, меценату, украинскому выводу, то есть, благодаря которому проходит этот фестиваль. Сегодня для того, чтобы послушать э, стихи, э, ну и как это? И хотел бы пожелать собравшимся здесь одну вещь. Но сначала маленькое предисловие. Э, ко мне в руки попала листовка, касающаяся поэта Стуса и Виктора Медведчука, в которой, в частности было написано, что э, слова Медведчука э, поэта... Владимир Стусов полностью виновен в тех преступлениях, которые, ну, в которых он обвиняется. Это не полная цитата, и я бы хотел ее закончить. Он виновен в этих преступлениях, но я прошу учесть суд, что он работал на заводе и полностью выполнял план. Как вы знаете, в Советском Союзе активнее всего боролись с якомислищем. И попытка представить Стуса как человека, который участвует в обычной жизни общества, работает на заводе и выполняет план, это единственное, что мог сделать хороший адвокат по поводу других вещей, которые указаны, в этой листовке, ну, я просто помолчу, не примерно от такого же толка. А мое пожелание вам, чтобы когда вас цитируют, цитировали то, что имеют, вы имели в виду, а не то, что имеют в виду те люди, которые пишут за ваши, ваши слова. Спасибо. Жулинина, не надо оценить. пожалуйста, Сергей Оснач. Прошу подготовиться Анатолия Милецкого. Добрый вечер. Меня зовут Сергей Оснач. Сейчас, возможно, кого-то ждет нас потому что я прочитаю верша, присвященного Славе Стусу. Можна клеїть за гріш конверти, чи по парках збирати пляшки. Та поетам так хочеться жерти, зі сметами збирати вершки. Є поети такі гендлевиті, що на срібло міняють слова. За скарям цим так хочеться жити, що вихнеєм злодійська грошва. Десь взявся кощі прилютий, той чисту сами вбив власноруч. І мерщій Україну гнути. До кремлівських онуч. Чах от той, хоч в року, та калічний злодійський чар, щоб поправити цю мороку, розкопотивськощі на піар і дістали місці роботу. Глайда шварити свальні вірші. Посолодшало їм у роті та погіршував раз на душі. Тут межа пролягла чітка. Місніше, мабуть, за стіну є поети для Медведчука, є поети для України. Це питання життя або смерті, не зажити пекельних спокус. Бо поетом так треба вмерти, як умер за Україну стус. А, скажіть, будь ласка, а чи багато тут прихильників? Українського вибора і вступу України в Митний Союз. Просто це, це цікаво. Хто хоче поспілкуватися з Сергієм на ці питання? Ми, я пропоную поспілкуватися особисто з ним на диванчику. Я дуже прошу, бо Ста, са, дуже са. багато людей. Потім... Я бачу, що я Медвічук даремо виправитися на печі. Дякую.